Привет, ребят. Короче, история какая. Поехал на рыбалку, упало давление масла и заскрипел коленвал. Ну, коленвал, я подозреваю, что это коленвал. Если знаете, что это, дайте знать. А сейчас дам вам звук. Масло уровень. Причем, когда заглушил ее, достал щуп, сразу масло посмотреть. Оттуда дым пошел густой. Ну, такой прям ядреный. А уровень масла был на месте.